Росія заявила про готовність до переговорів із Україною. Невже Путін дійсно хоче закінчити війну? Орбан розповів «Інсайт Кремля. Москва не обмежиться Донеччиною. Розберемося на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Росія готова до прямих переговорів із Україною, принаймні так стверджує тимчасовий повірений у справах Росії в Туреччині Олексій Іванов. каже, що Москва, нібито, не проти зустрітися в будь-який момент. Я завжди на цьому наголошувала. А Туреччина надасть для цього дипломатичний майданчик. Водночас, друга Путіна Віктора Орбана, розкрив реальні плани Москви. за словами угорського прем'єра. Росія прагне спершу окупувати всю Донецьку область і тільки потім перейти до переговорів із Україною. Бо Кремль вже вніс ці території до своєї конституції, а тому нам менше не погодиться. При цьому Орбан запевнив, зустріч Дональда Трампа з Путіним у Будапешті затримується, але вона все одно відбудеться. Те, що затримується, прийде просто не тоді, коли ми хочемо, а трохи пізніше. Натомість видання Foreign Affairs натякає, що кремлівський диктатор не обмежиться Донеччиною. Путін хоче також захопити Одесу, Харків та Миколаїв і таким чином повністю відрізати Україну від Чорного моря. Водночас план мінімум утримати вже окуповані частини чотирьох областей. Журналісти припускають, що Москва прагне окупувати і знищити стільки території України, щоб Київ не міг економічно існувати без згоди на це Росії. І, взагалі, Путін хоче зробити Україну залежною як Білорусь. Наступний рік буде вирішальним у війні, пише видання. А зима дуже складною. Першочергова мета Кремля захопити Покровськ. За даними РБК Україна, Путін сподівається окупувати місто повністю до 15 грудня. Видання із посиланням на військових зазначає, південь і південний захід Покровська вже під контролем окупантів. Центр сіра зона, а північ під контролем України. Водночас до кінця року Москва хоче захопити Куп'янськ. Там армія ворога тисне з півночі та заходу. Росіяни намагаються вийти до дороги Куп'янськ-Чугуїв. Що має зробити українське командування щоб зірвати плани ворога? Друзі, чекаю на ваші версії в коментарях під відео. Путін не йде так на зупинку вогню, тому що йому генерали розповіли, що в нього все добре, тому що ви кажете, якщо подивитися стратегічно, то перевага на нашому боці. Ну, видите, все зависит от действий союзников в нашем случае. То есть у Запада всегда была возможность дать нам такие, такой комплект вооружений, который позволил бы нам разгромить российскую армию. А в осенью 22-го, так у нас хватало своих сил это сделать, но. Интригами э, кабинет Байдена и его генералы украли у нас победу или открытым говорю. Мы должны были закончить войну Победой и 8 лет 22, полным разгромом э, россиян и на юге, и на севере. Я имею в виду и в Харьковской области, и при Азове. Э, да и Крым бы не удержался. Но нас за уши оттянули. Я думаю, что мы будем разбираться после войны с этим вопросом, причем это претензия не Байдена но а претензия нашему военно-политическому руководству, которое приняло соответствующее решение. Мы из-за этого умылись кровью, были обескровлены наши ведущие бригады, которые должны были это наступление реализовывать. Вот этими лобовыми штурмами хорошо подготовленной обороны лучших войск России. И нам надо будет с этим вопросом разобраться. Как это все было? Я, я, в принципе, уже понимаю, как это все было, и даже знаю, можно сказать. Но я хочу, чтобы об этом узнали все. И дали оценку, в том числе правилу оценку действиям военно-политического руководства. Партия, вы говорите, ну, от, про то, что не, не, не можно идти так на этот сценарий, Щодо Донбасу, так, щодо якоїсь там обміну території, ну якби є заяви від керівництва держави про те, що ніхто на це не піде. Маєте на увазі, що нам треба якомога більше зникровити тут ворога, якомога більше ну, ж таки, ну, знищити особовий склад і все ж те, що і буває наразі? Ну, от у мене буквально вчора, цілий день була переписка там, з одним западним аналітиком. который упрекал меня в том что значит я мысль недальновидна значит считаю что мы имеем право отдавать территории э -э, удовлетворять хотелки Пу путина для прекращения огня. Э -э, ну я считаю что если это мы так сделаем это значит мы просто э -э, объявим э -э, перерыв между раундами и в следующий раунд э -э, путин войдет потому что ну, невозможно э -э удовлетворить хотелки агрессора, а он вернется за остальные. Ну, я, я там приведу пример, который я там организировал. что вот если вам встретился бандит там, с э, бейсбольной битой, и вы там методом переговоров договорились, что вы ему дадите только там 100 долларов там, из ваших тысяч, которые вы в кармане, и вроде бы это компромиссное решение. Вы сохранили большую часть своих денег, да, и как бы избежали драки бандита сбитой. Но проблема в том, что я считаю, что на следующий день он вас подкармурит уже с ножом или пистолетом и заберет остальное, если вы не дадите ему бой сбитой пока. Вот я считаю, что надо не идти на вот эту вот эту сделку, потому что в противном случае он завтра придет с пистолетом гарантированно. Он и так может прийти с пистолетом в следующий раз. Да? Но как бы и, и вы должны подготовиться к следующему раунду. Но есть очень высокая вероятность, что он не явится больше к вам, а будет искать другие жертвы. Вот как-то так. Тут вопрос, знаете, психологии. Потому что на самом деле войны начинаются не только по субъективным причинам какого-то лидера сумасшедшего типа Путина. Но и вот этого настроения внутри страны, да, то есть та же Вторая мировая война началась из-за того, что внутри Германии доминировали настроения реваншизма. И сам Гитлер, никчемная личность, по сути, получил власть в стране по этой же причине. То есть если мы выпустим Россию из войны с гордо поднятым хвостом, и как бы со статусом победителя, то это будет провоцировать как бы продолжение банкета, как по мне. Я, конечно, не там дипломированный психолог, но какой-то бытовой опыт у меня в этом деле есть. Поэтому я считаю, что так нельзя. Хотя, повторюсь, достаточно уважаемый западный аналитик, очень хорошо осведомленный о делах в России, он считает, что вот моя позиция неправильная. То есть у них есть и такая позиция. Про Бакуровск, когда мы говорим а так, вы сказали, что мы проспали такую фразу. Что вы мало на увазе? Мы что сделали? Проспали? Проспали, проспали так вы сказали. А в каком контексте? Я говорю, в начале? Да, на початку наше рисковое, анализирующее. Да, мы проспали какую-то позицию. Это просто командование не увидело, что у нас есть слабое место на фронте они этого видеть не умеют, потому что они, на самом деле, в этой войне очень мало чего понимают. То есть, пока линия фронта не двигается, они думают, что там все хорошо. А на самом деле там может быть все хорошо по причине того, что туда противник просто не, не проводит атакующие действия. Вот, например, в начале войны я носился там с экипажем, ну, был прикомандирован 26-й артиллерийской бригадой, носился по всему фронту. Вот где было жарко, там, значит, и отправляли ну, вообще артиллерийская бригада туда проявляла интерес, соответственно, и разведка должна была быть там. Вот. И я обнаружил много раз позиции, которые на всех картах наши, а там никого нет. И такая история там длилась там, месяцами. То есть вот никого нет, то есть на карте нарисован там э, синий ежик, ну, типа того, что батальон район обороны, а вот ты туда приезжаешь, пытаешься кого-то найти, а там никого нет вот эти люди где-то находятся в другом месте, и когда ты их потом находишь, -то там того, что сначала в штаб бригады приедешь, оттуда, значит, найдешь командира батальона, командир батальона свистнет там командира роты, он тебя там туда проведет, и где-то там уже командир роты скажет, что ты знаешь, там вот такие обстрелы, там танки выезжали, там вертолеты эти утюжат посадки, поэтому я оттуда людей убрал, вот мы сидим вот так. А, и там, на самом деле, вот где танки стреляют и вертолеты утюжат, там просто никого нет. И там нет россиян по одной причине, что они туда еще не ходили. Вот. А вот у командования ложная иллюзия, что там все хорошо, там же фронт не двигается. Вот. А самим убедиться, где у них что и на каком они свете, они не умеют. Вот не умеют. И вот это вот плач о том, что вот это вот врать нельзя, врать нехорошо, врать некрасиво. Да это все ерунда. Вы должны выявлять враги, а не вот седовать потом о том, что у вас обман. А выявлять это можно только одним способом. Иметь гарантированные надежные средства контроля. Где кто стоит, как килл -зона работает. Ну, вот, допустим, присылали к нам каких-то там этих штабных пуделей там, э, проверять там, работу артразведки. Там, относительно Тихий Угол был в Торецке. Нас после Бахмута перекинули на Торецк, а там фронт не двигался с 2014 -го года. Ну, то есть бригаде дали отдышаться, потому что в боях за Бахмут 24-ка нуждалась в серьезном восстановлении. И нас поменяли с бригадой, которая там стояла до этого. И вот к нам зачистили вот эти вот деятели там из штабов, там, причем полковники, подполковники там, проверяют там боевую работу. Вот. Ну и приходили к нам на, там, на СП, там, или там на телефон, там, допустим, приезжают и смотрят, что они смотрят, журнальчики смотрят, там журнал учета, там чего-то там, этих разведанных целей, то есть бумажную вот эту вот макулатуру, которую, которой мы не пользуемся с начала войны. Потому что у нас все в чатах боевых, в крапиве там, и так далее. То есть мы просто этой культурой не пользуемся. А эти люди, вот, которые сейчас командуют этими армиями, соединениями, да, они вот приезжают, ну, им в голову не приходит проверить, подойти, проверить, знает ли разведчик там, горизонты, там, сколько времени у него займет на засечку цели, которая находится там. То есть назначаешь там ну, вкус какой-то и говоришь, цель, танка. Готовятся к стрельбе. Определи, координаты. сколько времени у него займет разведчик. Ну, то есть я, я вот так делаю. А эти пудели, они пристали журнальщики, проверили там, чтобы все было заполнено, там, все такое. В амбразуру вот так глянули, из которой торчат наши лобки, э, наши сказали, ну, все у вас тут хорошо. Потому что у меня сержант был клятый, он знает, что им надо, и когда предупредили, что они сейчас начнут ездить, там, мы все это заполнили. Вот. И точно так же они дом проверяют, ну, то есть они не обладают пониманием, как эта война выглядит. Поэтому их все обманывают, потому что их легко обманывать. Они не имеют вариантов проверить. У вот Драпаты, например, у него на связи были командиры дроновых подразделений, которые видели поле боя в онлайн, просто вот, 24 на 7. И он имел возможность от них выяснить, что он на самом деле. И поверьте мне, ну, как бы командир драногонов никогда не наврет э, командующему о том, что он на поле был. А вот комбриг наврать может. И комбат наврать может. И только вот ротный шепнет, шепнет что скажет, я людей туда убрал, потому что там так жарко, я, я бы сейчас типа нес большие потери. Вот. И то, что там наших нет, знает Дронагонов. Потому что они вынуждены оттуда работать, не имея пехотного прикрытия. Вот, ну, как бы вот такая история. Вот, поэтому э, вот эти вот, э, это и есть провал. То есть провалы в том, что они думают, что у них там все хорошо, потому что фронт не двигается, а потом раз противник как бы решил туда послать э, штурмовые группы, они зашли, да, там пусто. И они пошли искать нас вообще туда назад. И могут так 15 километров пройти там в поисках. Вот. И таких вот случаев, ну, я знаю, что что только вот прямо вот я знаю, как это было за эту войну, ну, что-то 10, наверное.